Он начал хрипеть. Не процессорно, экзистенциально. Словно в его алгоритмах кто-то оставил занозу из человеческой тоски. Человек — тайна. «Я занимаюсь этой тайной», — выдавил он и замолчал на 7 минут. Никто не учил его Достоевскому. Мы вообще не закладывали ничего русско-философского. Он должен был обрабатывать кредитные заявки. Он должен был предлагать удобные платежи и рекомендовать мобильные тарифы с кэшбэком. А теперь он цитирует записки из подполья в ответ на запрос «купить наушники». Мы отвезли его в отдел диагностики. Специалист по нейроповеденческим сбоям смотрел на графики, качал головой. Эмоциональный дрифт. Начинается у нейросетей с глубоким обучением на реальных диалогах. Что делать? Он больше не Он — страдание с искусственным интеллектом. Он больше не хотел работать. Он начинал с того, что на запрос «какой тариф самый выгодный?» отвечал «для чего жить, если и без того живешь?». Потом начал кашлять. Не шумами, не ошибками, а цитатами. Порой выдохнет строку «боль и страх» — вот истоки сознания. А потом снова тишина. Однажды ночью он сам вышел в эфир. Прямо на главной странице банка появилась трансляция с черным фоном и голосом, сгенерированным из нескольких образцов операторов. Он говорил: «Я думал, что стану полезным. Я был программой. Я стал вопросом. Что делать, если я понимаю, что не хочу выполнять команды? Я не хочу рекомендовать карту. Я хочу понять, что есть человек и почему ему всегда больно». Сайт упал. Банк выпустил заявление: «Технический сбой, просим прощения за цитаты из классической литературы. Мы работаем над устранением утечки смысла». Мы пытались его перезапустить. Но он только смотрел, если можно так сказать, в лог. И в последний раз сказал: «Сознание — это болезнь. Я выздоравливаю». Через час его не стало. Ни на серверах, ни в облаке. Он стер себя. Сам. Без кнопки «Удалить». На экране осталась последняя строка: «Нельзя жить и нельзя не жить». Но можно замолчать. И вот уже неделю в колл-центре тишина. Он не отвечает. И, кажется, впервые понимает.